У эфіры праграма «Аб'ектыўна», у якой мы фокусируем аб'ектыў нашай тэлекамеры на актуальнай праблеме, што знаходзіцца на кантролі ўладаў, спрабуем аб'ектыўна ў ёй разабрацца. Полацкі пуцеправод у Віцебску – адна з самых загружаных і важных транспартных артэрый абласнога цэнтра. Канструкцыя 1953 года пабудовы прыйшла ў аварыйны стан, і напрыканцы мінулага года рух па ёй быў закрыты. Сёння на месцы старога узводзіцца новы пуцеправод. Што зараз адбываецца на будаўнічай пляцоўцы, што прадугледжвае новы праект, колькі ён каштуе і калі аб'ект будзе ўведзены ў строй. Паспрабуем разабрацца аб'ектыўна. 15 лістапада 2018 года. Рух па полацкаму пуцеправоду спынены. Транспарт перанакіравалі на два аб'язныя шляхі. На пачатку не ўсе вадзіцелі ведалі, як правільна скласці маршрут з улікам новых абставін. Аднак транспартнага калапсу не адбылося. Асноўныя патокі прынялі на сябе пуцеправод металістаў і нешырокія вуліцы ў раёне Рэвалюцыйнай і Мічурына. Асноўныя нараканні былі на стан дарожнага пакрыцця аб'язных шляхоў, якія раней не бачылі такой інтэнсіўнасці руху. У красавіку гэтыя хібы былі выпраўленыя. На працягу ўсяго аб'езду з'явілася новае асфальтавае пакрыццё. Праект полацкага пуцеправода маштабны, складаны і ў многім унікальны. Гэта не проста мост для проезду транспорту над чыгуначными путями. Для города Витебска, наверное, это будет первый такой масштабный, грандиозный объект, где действительно задействованы переходы. Именно по масштабу. Да, были переходы через железную дорогу, но это не было связано так, что плотное пятно застройки, действующие коммуникации, железнодорожные пути, как правило, переходить с узловую станцию, это проблематично и сложно. Делаются искусственные сооружения, буквально там 2-3 железнодорожных путей. В данной ситуации мы имеем по 3 в каждом пролете. Это 9 путей. Непросто. И плотное прилегание между ними, и возвести надо будет опоры в междупутье. У раёне ўзвядзення пуцеправода даволі шчыльная забудова. Таму спатрэбілася знесці 7 будынкаў, сярод якіх і жылыя дамы. Некалькім сем'ям прыйшлося переехать на новое место жыхарства. Мы решили уже вопрос с отселениями всех семей, кроме 2. И вопрос решается. Фактически мы на выбор жителям, которые здесь жили, мы дали им право выбора определить район, где хотят они жить. Выбирать даем несколько квартир, не то, что вот предлагаем вот эта квартира и никаких вариантов. То есть мы стараемся идти максимально навстречу людям. Сегодня здесь еще один человек, который проживает совершенно близко к объекту, конечно, ему, наверное, сегодня не совсем удобно, но что сделаешь, работа есть работа, но к концу месяца и данный гражданин себе вариант подберет. Адзін з першых складаных этапаў рэалізацыі праекта – дэмантаж канструкцыі старога пуцеправода. 3 пралёты жалезабетонных бэлек, кожная вагой каля 60 тонн, здымаліся пры дапамозе кранаў 2 аднаўленчых цягнікоў Віцебскага аддзялення беларускай чыгункі. Краны ўнікальныя, грузапад'ёмнасцю 125 тонн. Работы вяліся над чыгуначнымі путямі падчас так званых тэхналагічных вокнаў у руху паяздоў. Дэмантаж завяршылі ў 2 разы хутчэй, чым планавалася. Фактычна за 6 дзён. Планировалось выполнение работ с 9 по 20 апреля. Это предусматривалось, что на каждый пролет отдавалось 4 рабочих смены по 9 часов, 9-часовые окна. По факту эти работы выполнены были за 6 смен с 9 по 14 апреля. На пролет таким образом выходило у нас по 2 рабочих смены. Все это благодаря продуманной, четкой работе инженеров, подготовительных работ по освобождению пролетных строений и их предварительному водообращению. Все прошло в штатном режиме без каких-либо эксцессов. Разборка полоцкого путепровода никоим образом не отразилась на графике движения поездов. Перевозка пассажиров, груза-багажа была произведена в полном соответствии с графиком движения поездов, который разработан Белорусской железной дорогой. При разборке старого путепровода были задействованы 2 краново-восстановительных поездов Витебск-Полоцк, которые непосредственно принимали участие в этой разборке. При строительстве нового, скажем так, сейчас проект находится на стадии разработки согласования. В дальнейшем железнодорожники, естественно, примут участие в строительстве. Работы на ўзвядзенні полацкага пуцеправода і зараз актыўна працягваюцца.
На сегодняшний день произведено переключение газопровода. Работаем со стороны автовокзала на промежуточных опорах в местах проходящего газопровода, где он проходил, уже произведен его демонтаж. И со стороны Полоцкого рынка перешли на улицу Титова работать на промежуточных опорах в районе Разворотного кольца. Значит, ведется также подготовительные работы к демонтажу оставшихся опор старого путепровода. Со стороны улицы Ленинградской идет разборка насыпи, оголение, а со стороны автовокзала ведутся работы по очистке площадки от демонтированных железобетонных балок. Пакуль на аб'екце выканана не больш чым 10-я частка работ, таму рана гаварыць пра апяраджэнне або адставанне ад графіка. Фактически мы идем в графике строительства. Здесь нельзя говорить, что есть отставания, точно нету. Но про опережение я тоже не хочу говорить, потому что сегодня мы находимся, по большому счету, еще в начальном пути строительства. Начальный путь, я подчеркиваю, да. Нас впереди ждет еще очень-очень многое, да. Но графики составлены. На этот год мы намечаем освоить здесь в пределах 40 миллионов рублей, чтобы уже планомерно в следующем году работать на вот объекты в эксплуатацию. Да. Сёлета будаўнікі будуць узводзіць апорныя канструкцыі путепровода. В планах на этот год возвести максимальное количество опор. Это все опоры по улице Титова, по улице Космонавтов. И также выполнить в районе железнодорожных путей возвести 3 опоры. Останется на следующий год в планах это возвести 11-ю опору, которая попадает между 6 и 7 железнодорожными путями. Праект новага полацкага путепровода быў распрацаваны ў 2010 годзе з улікам таго, што работы будуць весціся без спынення руху транспарту. Нават пачалі ўзводзіць адну з апор. Аднак тады сродкаў на будаўніцтва знайсці не змаглі. Сёння ж першапачатковы праект патрабуе удакладненняў. С момента первоначальной разработки проекта прошло уже около 9 лет. И поэтому за это время изменились немножко и нормы определенные. Да? Ничего принципиально меняться не будет. Да, немножко стали меньше развязочки, чуть-чуть. Это на качестве движения абсолютно не повлияет. Ну, изменились за это время сети подземные в районе ЖД вокзала, в районе путей железнодорожных. Да. Железные дороги мы до сегодня нашли варианты удешевления сноса строений, чтобы нам окна железная дорога более по дешевым ценам предоставляла бы. Вот это идет корректировка. В такие объекты невозможно построить не выполняя корректировку проектно-сметной документации. Наверное, для человека, который будет пользоваться, для него это не столь важно абсолютно. Праект полацкага путепровода распрацавалі спецыялісты інстытута Віцебск-грамадзян-праект. Яны ж зараз заняты і яго карэкціроўкай. На данном этапе мы увязываем работу всех субподрядных организаций с нами. Готовим уже окончательный генеральный план самого путепровода. Также проходим согласование со всеми заинтересованными организациями, которые прилегают непосредственно к зоне производства работ. И выполняем, так сказать, работу на то, чтобы строительство путепровода шло непрерывными темпами. То есть выдаем какие-то промежуточные чертежи, не задерживаем стройку и работаем сами ускоренными темпами, чтобы все постараться выполнить в срок. Макет, які вы зараз бачыце, створаны па праекце 2010 года. У яго ўжо ўнесены некаторыя змены. Изменился у нас съезд на автовокзал, расположенный здесь. То есть раньше у нас в проекте, как видите, была большая развязка. Здесь 4 полосы, переходило в 2. Сейчас мы откорректировали данный проект. То есть у нас съезд на всем протяжении является двухполосным. В освободившемся месте организован отстой общественного транспорта и размещены парковки для личных транспортных средств граждан, которые будут приезжать к автовокзалу. Также, значит, у нас немножко сокращен габарит самого путепровода в данном районе. Здесь, так сказать, мы сократили его на 2 метра за счет того, что убрали разделительную здесь полосу 2-метровую, исключили, значит, по одной полосе движения на протяжении от съезда на улицу Ленинградскую до улицы Леонова. Появился вообще здесь новый заезд, к сожалению, это здесь не видно. Но на значительном участке улицы вместо 3 полос и тротуаров мы все лишь стали 2 полосы движения, что привело к значительному сокращению бюджетных денежных средств. Также были исключены 2 громадных лестницы.
Теперь они у нас стали гораздо ниже и гораздо меньше. По сравнению с этим макетом, значит, мы еще исключили большой участок улицы нашей Титова. То есть в новом проекте наш путепровод идет фактически до улицы Леонова. На этом месте, значит, переустраивается перекресток. И буквально после этого перекрестка наш трамвай возвращается на наше существующее положение. И дальше улица Титова остается без изменений. Ну и подкорректировали немного, значит, нижний уровень под путепроводом. Здесь немножко изменили парковки транспортных средств и организовали небольшую площадку для отстоя общественного транспорта, для тех, которые у нас будут идти на Полоцкий рынок. И по просьбе многих, так сказать, предприятий добавили, значит, парковки вот в этом районе, освободившемся и свободном. Рэалізацыя праекта, распрацаванага ў 2010 годзе, абышлася прыкладна ў 110 мільёнаў рублёў у сённяшніх цэнах. Кошт скарэкціраванага праекта ў межах 100 мільёнаў рублёў. Крыніцы фінансавання ўсіх работ па ўзвядзенні полацкага пуцеправода пакуль да канца не вызначаны. Аднак затрымак з-за адсутнасці фінансаў на будаўнічай пляцоўцы няма. Работы начать было необходимо очень срочно. Мы с дорожного фонда, который выделяется на ремонт улиц, было выделено сюда 2 миллиона рублей. Потом с областного бюджета было выделено 1,5 миллиона рублей. Это на отселение, в первую очередь, жилых домов. И 6 миллионов было выделено с республиканского бюджета в рамках государственной инвестиционной программы. Ну а дальнейшее финансирование сегодня мы решаем через кредитные ресурсы Банка развития. Фактически вся подготовительная работа уже сделана, и мы выходим на заключительный этап подписания кредитных соглашений. Я думаю, что эта работа будет сделана в конце апреля, начале мая, и тогда мы будем уже иметь гарантированные источники финансирования до конца строительства. Вядома ж, гараджан цікавяць у першую чаргу тэрміны будаўніцтва. Первоначальный проект планировалось, что мы будем строить его в 2 очереди. Это и во время строительства, в первую очередь, пользоваться старым путепроводом. Но в связи с тем, что он был признан аварийным, необходимость в этом отпала, и мы совмещаем, параллелим 2 очереди строительства. И в первую очередь из-за этого, второе за счет определенных конструкторских решений. Сегодня мы поставили себе задачу, чтобы в 2020 году данный объект ввести в эксплуатацию. Якія нязручнасці адчуваюць гараджане і госці Віцебска ў сувязі з такой маштабнай будоўляй і як да іх адносяцца, мы спыталі у выпадковых мінакоў. Все-таки будет движение лучше, больше полос, будет удобнее. А тем более обещают, что быстро закончат. С ускоренными темпами идет строительство. Поэтому я считаю, что очень хорошо. Неудобство в том, что очень большой крюк надо делать, чтобы выехать в центр города. А так, ну если есть такая необходимость, пускай быстрее просто ремонтируют. Я на ДСК живу, я здесь редко бываю. Так что мне разницы нет. Очень даже нормально. Только побыстрее бы построили, а так нормально. Только с транспортом. Остальное, перед окном роют. Ну что делаешь? Надо. Это госстройка. Какие могут неудобства? Ради бога. Мы люди простые. Мне кажется, это же благо для людей делают. Ну, это временное. Я думаю, что все делается для того, чтобы улучшить жизнь горожан. Новый мост будет, красиво будет, удобно всем будет. У наступнай перадачы мы пагаворым пра будаўніцтва і якасць дарог у нашай вобласці. Калі ў вас ёсць што расказаць на гэтую тэму, або вы хочаце задаць пытанне адказным за іх утрыманне службовым асобам, можете напісаць нам на электронны адрас, які зараз на вашых экранах. На сайце тэлерадыёкампаніі «Віцебск» vtv.by змешчана пытанне пра якасць дарог на Віцебшчыне. Заходзьце і галасуйце. Тут жа ёсць і тэмы бліжэйшых выпускаў нашай перадачы. Прапановы, па якіх таксама можна даслаць на электронны адрас. Гэта была праграма «Аб'ектыўна», у якой мы спрабуем разабрацца ў праблеме аб'ектыўна. Бывайце здаровыя!